Кто жил и мыслил, тот не может в душе не презирать людей. Кто чувствовал, того тревожит презрак невозвратимых дней. Кому уж нет очарований, того змея воспоминаний, того раскаяние грызет. Блажен, кто с молоду был молод. Блажен, кто вовремя созрел. Кто постепенно жизни холод с летами вытерпеть умел. Кто странным снам не предавался. Кто черни светской не чуждался. Кто в 20 лет был франт иль хвата в 30 выгодно женат. Кто в 50 освободился от частных и других долгов, кто славы, денег и чинов спокойно в очередь добился, о ком твердили целый век: НН – прекрасный человек. Но грустно думать, что напрасно была нам молодость дана, что изменяли ей всечасно, что обманула нас она, что наши лучшие желания, что наши свежие мечтания истлели быстрой чередой, как листья осенью гнилой. Несносно видеть пред собою одних обетов длинный ряд, глядеть на жизнь, как на обряд, и вслед за чинную толпою идти, не разделяя с ней ни общих мнений, ни страстей. Блажен, кто праздник жизни рано оставил, не допив до дна бокала полного вина, кто не дочел ее романа. Я был рожден для жизни мирной, для деревенской тишины. В глуши звучнее голос лирный, живее творческие сны. Цветы, любовь, деревня, праздность, поля. Я предан вам душой.
je ramasse, je pousse, je ramasse, je pousse. C'est toi. Il faut aimer le public. Voilà, je donne mon cœur à mon public. C'est à vous, et à vous, et à tout le monde. Et je baisse ma tête devant mon public. Hop, hop. La pause, donne-moi la patte. Me voilà. C'est mal. Vous ne travaillez pas. Et aujourd'hui, je suis mécontent. Mais... à demain. Деревня, где скучал Евгений, была прелестный уголок. Там друг невинных наслаждений благословить бы небо мог. Господский дом уединенный, горой от ветров огражденный, стоял над речкой. Вдали пред ним пестрели и цвели луга и нивы золотые, мелькали селы. Здесь и там стада бродили по лугам. И сени расширял густые, огромный запущенный сад, приют задумчивых дряд. Почтенный замок был построен, как замки строиться должны. Отменно прочен и спокоен, во вкусе умной старины. Везде высокие покои, в гостиной штофные обои, царей портреты на стенах и печи в пестрых изразцах. Все это ныне обветшало. Не знаю, право, почему. Все было просто. Пол дубовый, 2 шкафа, стол, диван пуховый. Нигде не пятнышко чернил. Онегин шкафы отворил, в одном нашел тетрадь расхода, в другом наливок целый строй. Кувшины с яблочной водой и календарь 8-го года. Сначала все к нему езжали. Но так как с заднего крыльца обыкновенно подавали ему донского жеребца, лишь только вдоль большой дороги заслышат их домашние дроги. Поступком оскорбясь таким, все дружбу прекратили с ним. Сосед наш неуч сумасбродит, он фармазон, он пьет одно стаканом красное вино. Он дамам к ручке не подходит, все да да нет, не скажет да-с или нет-с. Таков был общий глаз. Прогулки, чтение, сон глубокий, лесная тень, журчание струй, порой белянки черноокой, молодой и свежий поцелуй. Узде послушный, конь ретивый, обед довольно прихотливый, бутылка светлого вина, уединение, тишина. Вот жизнь Онегина, святая. В свою деревню в ту же пору помещик новый прискакал. И столь же строгому разбору в соседстве повод подавал. По имени Владимир Ленский. С душою прямо кичингенской. Красавец, в полном цвете лет. Поклонник Канта и поэт. Он из Германии туманной привез учености плоды, вольнолюбивые мечты, дух
пылкий и довольно странный, всегда восторженную речь и кудри черные, Светлые. черные до плеч. Он забавлял мечтой сладкой сомнения сердца своего. Цель жизни нашей для него была заманчивой загадкой. Над ней он голову ломал и чудеса подозревал. Они сошлись. Волна и камень, стихи и проза, лед и пламя не столь различны между собой. Сперва взаимной разнотой они друг другу были скучны. Потом понравились. Потом съезжались каждый день верхом и скоро стали неразлучны. Так люди, первый каюсь я, отделать нечего, друзья. Но дружбы нет и той между нами. Все предрассудки истребям и почитаем всех нулями, а единицами себя. Мы все глядим в Наполеоны. Двуногих тварей миллионы. Для нас орудие одно. Нам чувство дико и смешно. Он слушал Ленского с улыбкой. Поэта пылкий разговор и ум еще в суждениях зыбкой, и вечно вдохновенный взор. Онегину все было ново. Он охладительное слово в устах старался удержать и думал, глупо мне мешать его минутному блаженству. И без меня пора придет. Пускай покаместь он живет. Доверит мира совершенству. Простим горячки юных лет, и юный жар, и юный бред. Богат, хорош собой, Ленский везде был принят как жених. Таков обычай деревенский, все дочек прочили своих за полурусского соседа. Взойдет ли он, тот час беседа. Заводит слово стороной о скуке жизни холостой. Зовут соседа к самовару, а Дуня разливает чай. Ей шепчут: Дуня, примечай. Потом приносит и гитару, и запищит она: Бог мой, приди в чертог ко мне золотой. Он любил, как в наше лето уже не любит. Как одна безумная душа поэта еще любить осуждена. Всегда везде одно мечтание, одно привычное желание, одна привычная печаль, не охлаждающая даль, ни долгие лета разлуки, ни музам данные часы, ни чудоземные красы, ни шум веселья, ни науки души не изменили в нем, согретой девственным огнем.
Всегда скромна, всегда послушна, всегда как утро весела, как жизнь поэта простодушна, как поцелуй любви мила, глаза, как небо голубые, улыбка, локоны льняные, движение, голос, легкий стан. Все в Ольге. Но любой роман возьмите и найдете, верно, ее портрет. Он очень мил. Я прежде сам его любил. Но надоел он мне безмерно. Ее сестра звалась Татьяна. Итак, она звалась Татьяна. Ни красотой сестры своей, ни свежестью ее румяной не привлекла бы она очей. Дика, печально, молчаливо, как лань лесная боязлива, она в семье своей родной казалась девочкой чужой. Она ласкаться не умела к отцу, ни к матери своей. Дитя сама в толпе детей играть и прыгать не хотела. И часто, целый день, одна, сидела молча у окна. Задумчивость ее подруга от самых колыбельных дней. Течение сельского досуга мечтами украшало ей. Ее изнеженные пальцы не знали игл. Склоняясь на пяльцы, узором шелковым она не оживляла полотна. Ей рано нравились романы. Они ей заменяли все. Она влюблялась в обманы и Ричардсона, и Руссо. Отец ее был добрый малый, в прошедшем веке запоздалый. Он в книгах не видал вреда. Он, не читая никогда, их почитал пустой игрушкой. И не заботился о том, какой у дочки тайный том дремал до утра под подушкой. Жена же его была сама от Ричардсона без ума. Они хранили в жизни мирной привычки милой старины. У них на масленице жирной водились русские блины. 2 раза в год они говели, любили круглые качели, подблюдные песни, хоровод. В день Троицын, когда народ, зевая, слушает молебен, умильно на пучок зари, они роняли слезки 3. Им квас, как воздух, был потребен. И за столом у них гостям носили блюда по чинам. Итак, они старели оба. И отворились, наконец, перед супругом двери гроба. И новый он приял в венец. Он умер в
час перед обедом, оплаканный своим соседом, детьми и верной женой, чистосердечней, чем иной. Он был простой и добрый барин. И там, где прах его лежит, надгробный памятник гласит: смиренный грешник Дмитрий Ларин, Господний раб и бригадир, под камнем сим вкушает мир. Oh, elle commence. Oui, aujourd'hui c'est mieux. Hein? Plus profond, plus haut, plus gai, plus léger. Voilà, c'est autre chose aujourd'hui. Danse et travail. Il faut toujours travailler. Travailler, c'est voilà. Bien. Oui. Je l'ai. Et maintenant, la main, plus haut, les pieds. Bon. Et voilà. Bien ici. Aujourd'hui, pas mal. Plus léger. Avance. Et comme les oiseaux. Comme les oiseaux. Oui. Et maintenant. Aujourd'hui, c'est autre chose. La bosse. Oui. Les oiseaux. Comme les oiseaux. Oh, c'est pour moi. Merci. Les ciseaux. Ah tiens, oh non, non, ça c'est pour moi. Vive le luxe. Elle te bosse. Куда? Душите мне поэты. Прощай, Онегин, мне пора. Я не держу тебя. Но где ты свои проводишь вечера? У Лариных. Вот это чудно. Помилуй, и тебе не трудно там каждый вечер убивать? Немало. Не могу понять. Отселье вижу, что такое. Во-первых, слушай, прав ли я? Простая русская семья, гостям усердие большое, варенье, вечный разговор. Про дождь, про лен, про скотный двор. Я тут еще беды не вижу. Да скука! Вот беда, мой друг. Я модный свет ваш ненавижу. Милее мне домашний круг, где я могу... Опять эклога, да полно, милый.
ради бога. Ну что ж ты едешь? Очень жаль. Ах, слушай, Ленский, да нельзя ли увидеть мне Филиду эту? Предметы мыслей и пера, и слез, рифм, etc. Представь мне. Ты шутишь. Нету. Я рад. Когда же? Хоть сейчас. Они с охотой примут нас. Поедем.
Скажи, которая Татьяна? Да та, которая грустная и молчалива, как Светлана, вошла и села у окна. Неужто ты влюблен в меньшую? А что? Я выбрал бы другую, когда б я был, как ты, поэт. В чертах у Ольги жизни нет, точь-точь в Вандиковой Мадонне. Кругла, красна лицом она, как эта глупая луна на этом глупом небосклоне. А, кстати, Ларина проста, но очень милая старушка. Боюсь, брусничная вода мне б не наделала вреда. Меж тем Онегина явление у Лариных произвело на всех большое впечатление. И всех соседей развлекло. Пошла догадка за догадкой, все стали толковать украдкой. Шутить, судить не без греха. Татьяне прочит жениха. Иные даже утверждали, что свадьба слажена совсем, но остановлена за тем, что колец модных не достали. Свадьбе Ленского давно у них уж было решено. Татьяна слушала с досадой такие сплетни, но тайком, с неизъяснимой отрадой невольно думала о том. И в сердце дума заронилась. Пора пришла. Она влюбилась. Так в землю падшее зерно весны огнем оживлено. Давно сердечное давление теснило ей молодую грудь. Душа ждала кого-нибудь. И дождалась. Открылись очи, она сказала, это он.
Татьяна. С тобой теперь я слезы лью. Ты в руки модного тирана уж отдала судьбу свою. Погибнешь, милая. Но прежде ты в ослепительной надежде блаженство темное зовешь. Ты негу жизни узнаешь. Ты пьешь волшебный яд желаний. Тебя преследуют мечты. Везде воображаешь ты приюты счастливых свиданий. Везде, везде перед тобой твой искуситель роковой. Здесь так душно. Открой окно! Да сядь ко мне. Что, Таня? Что с тобой? Мне скучно. Поговорим о старине. Да. О чем же, Таня? Я бывала, хранила в памяти немало старинных былей, небылиц, про злых духов и про девиц. А нынче все мне темно, Таня, что знала, все забыла. Да, пришла худая череда, зашибла. Расскажи мне, няня, про ваши старые года. Была ты влюблена тогда? И Таня полна, в эти лета мы не слыхали про любовь, а то бы согнала со света меня покойница свекровь. Так как же ты венчалась, няня? Так видно, Бог велел. Мой Ваня моложе был меня мой свет, а было мне 13 лет. Недели две ходила сваха к моей родне. И, наконец, благословил меня отец. Я горько плакала со страху. Мне с плачем косу расплели и с пением в церковь повели. И вот ввели в семью чужую. Так ты не слушаешь меня. Ах, няня, я тоскую. Мне тошно. Милая моя, я плакать, я рыдать готова. Дитя мое, ты нездорова, Господь помилуй и спаси. Чего ты хочешь? Попроси, хоть дай окроплю святой водою. Ой, ой, ты вся горишь. О. Я не больна. Я, Что? знаешь, няня, влюблена. Дитя мое, Господь с тобою. Я плакать, я рыдать готова. Дитя мое, ты нездорова. Я влюблена. Ой. Оставь меня, я влюблена. Дай, няня, мне перо, бумагу, на стол подвинь. Я скоро лягу. Прости! А?
вот она одна. Все, тихо. Светит ей луна. Погодясь, Татьяна пишет. Все Евгений на уме. И в необдуманном письме любовь невинной девы дышит. Письмо готово. Сложено. Татьяна, для кого ж оно? Я знал красавиц недоступных, холодных, чистых, как зима, неумолимых, неподкупных, непостижимых для ума. Дивился я их спеси модной, их добродетели природной, и, признаюсь, от них бежал, и мнится с ужасом читал над их бровями надпись «Ада». Оставь надежду навсегда. Внушать любовь для них беда, пугать людей для них отрада. За что ж виновнее Татьяна? За то, что в милой простоте она не ведает обмана и верит избранной мечте. За то, что любит без искусства, послушное влечению чувства. Что так доверчива она, что от небес одарена воображением мятежным, умом и волею живой, и своенравной головой, и сердцем пламенным и нежным. Ужели не простите ей вы легкомыслие страстей? Еще предвижу затруднения. Родной земли спасая честь, я должен буду без сомнения письмо Татьяны перевесить. Она по-русски плохо знала, журналов наших не читала и выражался с трудом на языке своем родном. Итак, писала по-французски. Что делать? Повторяю вновь, до ныне дамская любовь не изъяснялась по-русски. До ныне гордый наш язык к почтовой прозе не привык. Письмо Татьяны предо мною. Его я свято берегу. Читаю с тайной тоскою и начитаться не могу. Кто ей внушал эту нежность и слов любезную небрежность? Кто ей внушал умильный вздор, безумный сердца разговор? И увлекательный, и вредный я не могу понять. Но вот, неполный, слабый перевод. Я пишу вам, и этим все сказано. Вы вольны презирать меня теперь. Доля моя несчастна. Но если вам хоть немного жаль меня, вы меня не оставите. Таня. Je vous écris et c'est assez clair. Encore plaisir à
Но вы, к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали никогда, когда б надежду я имела хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать об одном и день и ночь до новой встречи. Но, говорят, вы нелюдим, в глуши, в деревне, все вам скучно, а мы ничем мы не блестим. Хоть вам и рады простодушно, зачем вы посетили нас? В глуши забытого селения я никогда не знала вас, не знала горького мучения, души неопытной волнения, смирив со временем, как знать. По сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой? Нет. Никому на свете не отдала бы сердце я. То в вышнем суждено совете, то воле неба. Я твоя. Вся жизнь моя была залогом свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом. До гроба ты, хранитель мой, ты в сновидениях мне являлся. Незримый, ты мне был уж мил. Твой чудный взгляд меня томил в душе, твой голос раздавался давно. Нет, это был не сон. Ты чуть вошел, я вмиг узнала, вся обомлела, запылала и в мыслях молвила: вот он. Не правда ли я тебя слыхала? Ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала, или молитвой услаждала тоску волнуемой души, и в это самое мгновение не ты ли, милое видение, в прозрачной темноте мелькнул, приникнул тихо к изголовью, не ты ли, с отрадой и любовью слова надежды мне шепнул? Кто ты? Мой ангел ли хранитель или коварный искуситель? Мои сомнения разреши, быть может, все это пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вручаю. Перед тобою слезы лью, твоей защиты умоляю, вообрази. Я здесь одна, никто меня не понимает, рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя. Единым взором надежды сердце оживи, и сон тяжелый перерви, увы, заслуженным укором. Кончаю страшно перечесть, стыдом и страхом замираю, но у меня порукой ваша честь, и смело ей себя веряю. Вставай! Да ты, красавица, готова! О, Сашка ранняя моя! Вечер уж как боялась я, да слава богу, ты здорова! Ночной тоски и следа нет, лицо твое, как маков цвет. Ах, няня, сделай одолжение. Изволь, родная, прикажи. Не думай, право подозрения, но видишь, не откажи. Мой друг, вот Бог тебе порука. Ай так, пошли тихонько, ну-ка. Да. Да, с запиской этой. К тому соседу. Да велите ему, чтобы он не говорил ни слова, чтобы он не называл меня. Кому же, милая моя? Я нынче стала бестолкова. Кругом соседей много есть.
куда мне их и перечесть? Как недогадлива ты, няня! Сердечный широк, уж я стара. Стара, тупеет разум, Таня. А побывала я востра. Бывало слово барской воли. Няня, ты тополи! Что нужно мне в твоем уме? Не видишь дела, а ты смех Коллегину! Дело, не гневайся, душа моя. Ты знаешь, непонятная, да что ж ты снова побледнела? Так, няня, право ничего. Пошли же внука своего. Няня! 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 Но день протек, и нет ответа. Другой настал. Все, нет как нет. Видно, как тень с утра одета. Татьяна ждет, когда ж ответ. Смеркалось. На столе плясая шипел вечерний самовар, китайский чайник нагревая. Под ним клубился легкий пар. Разлитый Ольгиной рукою, по чашкам темную струею, уже душистый чай бежал. И сливки мальчик подавал. Татьяна пред окном стояла, на стекла хладная душа. Задумавшись, моя душа прелестным пальчиком писала на отуманенном стекле заветный вензель. О, да е! А между тем душа в ней ныла, и слез был полон томный взор. Вдруг дома кровь ее застыла, вот ближе, скачет, и надо вор Евгений! Чем меньше женщину мы любим, тем легче нравимся мы ей. Тем ее вернее губим среди обольстительных сетей. Так точно думал мой Евгений. Он в первой юности своей был жертвой бурных заблуждений и неопузданных страстей. В красавицу он не влюблялся, а волочился как-нибудь. Откажут мигом, утешался, изменят, рад был отдохнуть. Он их искал без упоения, оставлял без сожаления, чуть помня их любовь и злость. Вы ко мне писали.
Не отпирайтесь, я прочел. Души доверчивой признание, любви невинной излияние. Мне ваша искренность мила. Она в волнение привела давно умолкнувшие чувства. Но вас хвалить я не хочу. Я за нее вам отплачу признанием. Также без искусства. Примите исповедь мою. Себя на суд вам отдаю. Когда бы жизнь домашним кругом я ограничить захотел, когда б мне быть отцом, супругом приятный жребий повелел, когда б семейственной картиной пленился я хоть миг единый, то верно, кроме вас одной, невесты не искал иной. Скажу без блесток мадригальных, нашед мой прежний идеал, я б верно вас одну избрал в подруги дней своих печальных, всего прекрасного в залог, и был бы счастлив, сколько мог. Но я не создан для блаженства. Ему чужда душа моя. Напрасны ваши совершенства, их вовсе недостоин я. Поверьте, совесть том порукой, супружество нам будет мукой. Я сколько не любил бы вас, привыкнув, разлюблю тот час. Начнете плакать, ваши слезы и не тронут сердца моего, а будут лишь бесить его. Судите ж вы, какие розы нам заготовит Гименей, и, может быть, на много дней. Что может быть на свете хуже семьи, где бедная жена грустит о недостойном муже и днем, и вечером одна, где скучный муж, ей цену зная, судьбу, однако ж проклиная, всегда нахмурен, молчалив, сердит и холодно ревнив. Таков я. Того ли искали вы чистой пламенной душой, когда с такой простотой, с таким умом ко мне писали? Уже ли жребий вам такой назначен? Строгой судьбой. Мечтам и годам нет возврата. Не обновлю души моей. Я вас люблю, любовью брата. И, может быть, еще нежней. Послушайте ж меня без гнева. Сменить не раз, молодая дева, мечтами легкие мечты. Как деревцо свои листы меняет с каждой весною, так, видно, небом суждено. Полюбите вы снова. Но учитесь властвовать собою. Не всякий вас, как я, поймет. К беде
неопытность ведет. Учитесь властвовать собою. Не всякий вас, как я, поймет. К беде неопытность ведет. Кого ж любить? Кому же верить? Кто не изменит нам один? Кто все дела, все речи мерит услужливо на наш аршин? Кто клеветы про нас не сеет? Кто нас заботливо лелеет? Кому порок наш не беда? Кто не наскучит никогда? Призрака суетный искатель, трудов напрасно не губя, любите самого себя!